Всем привет, с вами я, Лех Моисеев. Сегодня мы продолжаем камин. Решил снять видосик, пока не доклеили до конца, показать. Вот так у нас получается каминчик. Такая решеточка. Стальной меридиан. Это название нашего клуба. В серединке вот тут у нас кирпичик старинный с клеймом. Сейчас сделаем топку. Да простят нас каменщики, печники, как есть. Выглядит это примерно вот так в данном виде. Топка кривовата, немножко тут подзавалена, но функциональности своей она не должна потерять, потому что стараемся делать все на совесть. Кое-где завалено, но ничего страшного. Вот наша топочка. Здесь у нас расстояница между облицовочным кирпичом и топкой. Имеется у нас тут забрало для воздуха. Открываем, и с улицы идет свежий воздух прямо в топку. Закрываем, воздух перестает идти. Приходит он через эти дырки. С этой стороны их две. Вот. Вот такая вот история. Это Сашка. Он тоже любит лепить кирпичи. Вот, продолжаем. Сейчас будем выходить на трубу потихоньку. Здесь кирпичики будут запиливаться под углом. И будет делаться полка сверху. Потихонечку, по тихой грусти. Все из бэушного кирпичика.